такое небольшое видео для вас сниму. Вот, может быть, для клиентов тоже ваших будет удобно. Подключили все к дымососу, поставили. Вот это, оказался это частотник. Мы долго поверить не могли за такие дешевые деньги частотник. Ну, классно, что на Алиэкспресс есть такие вещи. Вот, то есть у меня вот идет включение. То есть я вот сейчас его выключу. Дальше надо мне, например, тягу создать. Я включаю. Он входит в режим и открываю. Ну, то есть нажимаю старт. И здесь уже любое. То есть я сейчас на 30% его. Ну, не на 30%, частота 30%. Вот. Больше не надо, иначе он зверюга. У меня вот такой камин. И этого достаточно. Понимаете, у меня тут стекла, двери я всегда закрывал, чтобы тяга не шла внутрь. Это так неудобно, потому что готовить надо, а вот это вот... Но он как бы и камин, и мангал, да? То есть я все рассчитал так, что мне все удобно. И дрова могут гореть спокойно, и угольки. То есть что я делал? Ну, я уже пожарил. Вот, пожарил уже, да? Я открываю спокойно. Вся тяга идет внутрь, она наружу не идет. Вот. Улетает все туда. Во-первых, хороший вентилятор проветрит помещение, так как это там баня. И в пар, вон там, точнее, баня, пар идет сюда. Ну, хорошо. Спасибо большое, как бы то, что надо. То есть шумит, вот слышно,